блядь! Твою мать, твою мать, твою мать, твою мать. В общем, короче говоря, это... Ни хрена себе. Бабах! Ёб твою мать. Бабах! Твою мать, а, блядь. Вот, смотри, побежал, а. Со стороны другого человека кажется, что ты его обосрал, а потом идешь с этим обосранным человеком. Твою мать. Твою мать. Держи сюда. Мудак, блядь, не видишь что ли, блядь? Блядь, Димон!